Ну что, дадим шанс отечественному триллеру. «Сирены Амая» Николай Будников брал еще по предзаказу. Ну а как, с другой стороны, тут не взять, когда еще до выхода книги у нее уже там несколько восторженных отзывов было. Короче, Карелия, какой-то неизведанный остров, на нем какая-то секта. Туда приезжает следственная группа какая-то, как я понял, и что-то будет. Предполагаю, будет что-нибудь в стиле «Поворот не туда» или какой-нибудь «Адреналин», ой, точнее «Гемоглобин», если кто-то помнит, такой старенький фильм, в нем Рутгер Хауэр снимался. Эпизодически, скажем так. Вот, наверное, что-то в таком стиле будет, наверное.